Ну чё ж ты не взял? А ты что не взял? Просто. Я пишу. Окей. Окей, босс. Вы не удивляетесь, что мы такие прям прокачанные сидим. Ну так, чуть-чуть. Читеров нашли. Ей, читеры рулят. Да. Короче, все случилось так, что мы возродились в разных местах, потом нашли друг друга. И мы нашли его. Да. Эгоиста в лице девушки застрелили, а я отомстил за нее или за Нет. него. Ну, за нее, короче, пусть будет. Я отомстил, убил читера, у него был кит. Ты что делаешь? Не надо, Бибику. не надо. Ну вот. Я отомстил, потом шли по черно. Оп, я свалился что-то. You are dead написано. Ну окей. Я бегу, короче, Кстати, что у тебя там в леспаке? ДМРка. О, да. ТМРочка. Сейчас достану. А, сладкая. ТМРочка. Я бегу в, как сказать, упс, я, по-моему, Кэма вместо Гили взял. Ну ты лошар. Ну ладно. Не было там гилиш, говорю. Не, Больше, по идее, закончилось. я ж один взял. 5 штук всего было. Ну ладно. Короче, я Да. бегу из электро в черный, и тут ко мне подбегает. Все темно, ночь вот такая вот, как у негра дома. Ну вот. И вокруг меня какие-то выстрелы из М-ки с глушителем ПБС. Тут так слышим. Я такой, эй, парниша, стой, на английском говорят. Парниша, стой, мы тебя прикроем, типа, садись, сейчас мы все тебе дадим, весь лут. Я такой, окей. Говорю им, типа, ну чё, один... Ну, они, короче, заспавнили коробку читерскую. Один там был вообще со снайперкой из армы, которая в ДЗ нет, там, по-моему, АВП она. А второй с М-кой ПБС, ЦЦО. Ну вот. Короче, начали мы. Ну, они мне дали весь лут. Я что-то там сидел, лутал, минут 10, пока Егор не прибежал. Потом нас опять убили. Я попытался спасти Егора, но все равно. Вот. Потом я опять пришел в электрозаводск за этой коробкой, и там такой снайпер стоит вот такой вот. Такой стоит вот так голову повернут. Ничего не делает. Ничего не делает. Егор его песчаными какими-то фигнями обложил. Песчаными мешками с песком обложил в треугольник. Он стоит просто, ничего не делает. Дальше мы... Затем мы сгоняли в электро, да? Да, взяли по элиспаку, потому что там в этой коробке не было никаких. Только оружие, короче, и ничего больше. Патрон, там еда, Ну, всякая. патрон, Ну, еда, вода. шняга, снаряга, короче. Бэкпаков не было. И возвращаемся к коробке и видим на дороге фары. Ну, точнее, когда мы бежали Ура! к коробке, мы видим фары на дороге. Егор такой говорит, чё, какая-то машина стоит? Я такой присматриваюсь, ну, вроде да. И там Урал стоит. Подползаем, я залезаю, водила нету. А перед Уралом стоит квадроцикл. Мы насрали на этот квадроцикл, взяли Урал и ушли. Угу. Ну, потом сходили покушать и приехали сюда. И чиз. Эй. А, стой, надо встать, наверное. Блин, я не могу встать. Давай, Вот встать не можешь. я готов. Давай. Упс, не то. Я забыл. А, вот так. Нет, не так. А, господи, на плюс. Нет, не на плюс, после плюс. После плюс это, что ли, это? А, вот. Сказал бы на слайш. Слышим много. Всем спасибо. До свидания. Пока.